Уголовное преследование семьи Храпуновых не прекратится. Адвокаты 8 подсудимых ранее подали соответствующее прошение, указав, что сроки давности для привлечения их к ответственности уже истекли. Но судья сегодня отклонил ходатайство. Все это должно исследоваться в ходе главного судебного разбирательства, поэтому на стадии предварительного слушания, не исследовав все материалы, не исследовав доказательства, не выслушав свидетелей, такое решение невозможно было принять. Поэтому было в удовлетворении ходатайства отказано. Судья сообщил, что Храпуновы заочно остаются под арестом. Остальные фигуранты дела под подпиской о невыезде. Напомню, Виктор и Лейла Храпуновы, Аяр Ильясов и еще 9 человек обвиняются в хищении госимущества, мошенничестве, злоупотреблении должностными полномочиями, получении взяток и легализации похищенного. Ущерб государству от их преступлений оценивается в $250 миллионов. 400 томов уголовного дела предстоит рассмотреть Фемиде в рамках главного судебного разбирательства с 6 по 8 августа. По делу проходят свыше 200 свидетелей.